ситуации, когда его фиг поймешь. Да, оно как-то пульсирует, но он же в одежде. Плюс у нас зима, одежда какая плотная. То есть еще и родительные... То есть. И, и тут совершенно было правильно сказано, по интенсивности крововых. То есть чем видите больше лужу, тем это кровотечение сильнее. Чем оно сильнее, тем что у нас больше приоритетов на перекрытие кровотечения. И мне нужно его перекрывать. Если я вижу чистое кровотечение без перелома, пока от перелома абстрагируется, вот я вижу кровит, и кровит капец. Что мне делать? Жгут. Наложить жгут и вложить записку. Наловить, да, наложить, жгут, наложить э, и вложить записку. Раз вариант. Еще. То есть со жгутом проехали. Есть такой вариант. Еще. Не, ну уже, уже, есть такой вариант. Пока мы закрепим. Пальцевое прижатие артерии кости. Да? Скажите, пожалуйста. А, Опять-таки, можно вас попросить? То есть у нас молодой человек он в одежде, да? То есть у него может быть верхняя одежда. Да. Да. Я него искательным, пальцевым прижатием, эту артерию, правильно? То есть Можно если руку, я да. знаю, еще раз, просто прижать, прижать да. самуран. Да. Вот. То, то, есть. то есть получается, что на самом на, на самом расстоянии, то есть если я знаю, где давить, вопросов ноль, да? Я еще могу поднять руку вверх, да, сдавить ее и все. Но если я если я вижу, что есть рана, то есть вижу кровь, мы эту рану обнажили, уж какими возможно способами ножом и всем остальным, то первое, что я должен сделать, я должен прижать ее, то есть придавить ее сильно-сильно. Это за исключением перелома. То есть я вижу рану, пулевое, ножевое ранение. Вот меня часто спрашивают, а не подскажете ли нам, как работать с пулевым ранением? Коллеги, братья и сестры, вот объясните мне, пожалуйста, на другой этапе, какая разница, чем он раненый? Если из него дыря, и вытекает кровь, то какая разница, пуля она или холодное оружие. В чем фишка? Хирургу это уже будет важно. Но до хирурга еще нужно его дотащить. Поэтому первое, что мы делаем, мы перекрываем рану, то есть ее дали. И я говорю, человек ранен, мне нужно перевязочный материал, мне нужно его эвакуировать, приготовьте на силу. Вы там, вызовите скорую, перетащите сюда бригаду, суть этой ситуации. И я давлю на рану. Если мне небезопасно, то что я делаю? Прикрываешься и... Может, Если да, мне да, небезопасно. Пожалуйста, да, налаживаете да, да, да. Если мне небезопасно, что мне делать? Нет, я отхожу, Я отхожу. Мне небезопасно. Первое правило, это не... Первое правило не опасно в СП. Я надеюсь, у нас есть люди, которые не давали вятно гипократно. Да, да, он, да. Ну все, ну нет такой, это, это рудимент, это история, она давно отмирает. Это у нас тоже живут люди, вы говорите, клятвы типа да? То есть не в этом дело. Да бог с ней клятвы. Есть клятва у украинского ликаря, да? Кто то когда работал в Советском Союзе, давал вот, клятву советского врача. не имеет значения, как клятва, вопрос другого. Нам небезопасно. Если мы сейчас поставим себя под поражающий фактор, ляжем рядом, то в чем ценность наша потом?